Всем привет! С вами Боска. Вы на моем канале Папа ТВ. Сегодня мы купили нефть. Папа, покажи. Вот нефть. Ну, если это дело отметить. И приготовить пиццу. Самое главное, что нам нужно. Костюм клоуна. Как вам мой костюм? Мама купила. Я папу просил долго-долго, а папа мне так не купил. Нам понадобится тарелка от теста. В тарелку положим тесто. Дальше мы приготовим специальный соус. Немножечко майонеза. И что это за кетчуп? Теперь этот соус принесем. Смотрите. Почти готово. Все. Теперь этим соусом мазаем тесто. А вот смазать, чтобы было вкусно и сочно. Все смазали. Дальше нам понадобится колбаса. Колбаса доктора. Да, Прош, это докторская колбаса. А ты знаешь, почему колбаса называется докторской? Потому что если ее съесть, то можно попасть к доктору. Вот какая колбаса есть. Режем ее на маленькие кусочки. Попробуем. Вкусная колбаса. Теперь эту колбасу на нашу пиццу. Посыпаем. Теперь сюда надо помидорку. Помидоры так нравятся. Возьмем это. Ну да, аккуратненько. Ну как, не могу взять. Немножко попадаем. Все. Немножко добавим соленый перец.
как зовут слайм? Опять поплавим. Добавим кукурузы. И сама последняя добавим сюда сыр. Ой, что-то забудила. Готово, пока не приготовится. Такая пицца у нас получилась. Всем спасибо. Подписывайтесь на мой канал. Оставляйте комментарии. Ставьте лайки.